Всем большой печной привет! С вами канал Русский Печник, меня зовут Жерех Иван. Мы занимаемся строительством печей, каминов, барбекю зон. Мы закончили очередной объект, построили камин. Этот камин сделан частично, он будет в дальнейшем еще отделываться. Давайте посмотрим, что у нас на этом объекте представлено. Камин выполнен из очень интересного кирпича. Это Кёнигштейн, кирово-чепецкий кирпич. Самый у них, по-моему, темный. Очень такой интересный вариант для камина. Здесь у нас представлен дровничок, полочка, куда можно либо присесть, либо что-то поставить. На эту полочку в дальнейшем будет уложена плитка крупноформатная. Далее у нас стоит железная топка, сам камин. Система у нас прямоток, труба сразу же идет напрямую на улицу. Далее у нас здесь тоже выполнен так вот полочка, так называемый баян. На эту полочку в дальнейшем будет уложен имитация бруса. Ну, такой он будет шириной, я думаю, сантиметров 15-20. Будет подчеркивать как раз вот такой вот, что массивность камина. Ну и сам короб, он будет в дальнейшем штукатурен. Заказчики еще не до конца определились, какой будет цвет, что, но это уже будут делать отделочники. В этом камине еще представлена система конвекции воздуха. Это и обязательный процесс, но и плюс это идет на обогрев помещения. Тепло снимается из внутреннего помещения, где стоит сам камин, внутри вот этого короба, где находится все тепло при том, когда горит огонь. У нас заходит воздух снизу в дровник, заодно просушиваются дрова. Плюс еще заход воздуха вокруг всей топки происходит через тонкие щели и выходит через вот эти конвекционные решетки. У нас вот здесь вот две штучки. Сейчас как раз очень такое приятное тепло выходит из них. Ну и здесь вот у нас задвижечка, которая как раз перекрывает дымоход. Сейчас у нас в камине вы можете наблюдать первый огонь. Это первая протопка. Всем спасибо за внимание. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Если вам нравится, чем мы занимаемся и что мы делаем, как мы это делаем, обращайтесь к нам за строительством барбекю зон, печей, каминов, банных печей. Мы будем рады вам помочь. Все, до скорых встреч. Всего хорошего.